Вінки були з Геннадієм Малаковим і Анна Андрієнка. Доброго зависи Часто густо, коли трапляється лихо. Ми починаємо шукати чудотворні місця, чудотворні ікони для того, щоб сілитися, поновити своє здоров'я, але не так часто трапляється диво. Тому як знайти той шлях для с... досілення, як сподіватися нам на диво, про це сьогодні і спробуємо поговорити. Сьогодні ми програму вирішили назвати так: чудотворне міста. Наша перша героїня Олена Черепко, шість років тому і навіть не могла сподіватися, що вона зможе поновитися після інсульту. Але сьогодні вона у нас в студії, тому зустрічайте її. Вірно виглядаєте. Проходьте наших диванів, сідайте. Лена Григорьевна, расскажите, пожалуйста, ласка, за каких обставин трапився напади и Ну, У меня случился микроинсульт в, тысяч, в 2005 году. Что э, передавало? были неурядицы, был у меня развод. Ага. Э, я... Нервничали. Потом сын так странно женился, что я не была на свадьбе. Угу. Опять переживали. Опять переживала. Дома была такая минута, что не было даже что покушать, потому что завод, где я работала, закрыли. Я не могла устроиться на работу. Материальные, Материальные неурядицы, опять неурядицы. переживания. Я не Больше. спала ночами. А потом, когда поднималась утром, мерило давление, оно у меня было повышено. Однажды uh -huh. я проснулась и чувствую, я вроде бы так как пьяная. Померила давление, у меня было 210 на 110. Прошло какое-то время, набираю свою подружку по телефону, чтобы поделиться с ней, что мне плохо. И вдруг я перестаю нормально разговаривать. Встала, вот, пошла на кухню за водой. И что-то надо было еще взять, возвращаюсь в зал, я забыла, что хотела взять понимаете, их получились как, mm -hmm. как mm -hmm. провалы. Это все отбывается, певно, через то, что такая велика кількість проблем на вас звалилась одновременно. Да. Но все-таки больницы мне пришлось с ними навать. Uh -huh. сказал немедленно, значит, на капельницу, на койку. У меня было такое состояние, вроде я была вся в кипятке, у меня ничего не болело, но у меня все тело горело. А вам стало краще? Душевно мне не стало лучше. Душевно? А физически? давление они, конечно, сбили, это надо признать. Что именно осталось вот этому? Честно говоря, у меня была очень-очень большая обида на своих обидчиков. Это правда. На родственников или вообще? Да, честно говоря, мне казалось, что весь мир восстал против меня. Обида была, Да. Да. Была обида большая. И есть у меня подруга, народный целитель, Веремина uh -huh. Елена Александровна. Вот она мне звонит и говорит, мы едем в Ялту втроем. Давай будешь четвертая в нашем купе, будет веселей. Поехали, говорит, посмотрим, что такое дольмены. Я много, говорит, слышала, они исцеляют. Ну, может, и тебе помогут. Мы поехали. Возле Ялты находятся они. Вот. Что они из себя представляют? Это. Э, такие камни, которые наполовину обтесанные, но не машиной и я не знаю рукой или не рукой человека, это Но большие неведомо. камни, да, но большие камни. По преданию люди местные говорят, что если ты там побываешь возле них, э, можно и прозреть, дар предвидения может появиться, может и ты от чего-то исцелишься. Ну короче, мы туда пошли ради любопытства. Совсем не зная, чем вместе. оно закончится, да, мы ага. и пошли. И нам любопытно, чем это любопытство ваше окончилось. Окончилось, да. Когда я увидела эти, значит, бульм... зотики такие, я их так обзываю, вот. У меня первые мысли посещали: кто их построил, когда и с какой целью. Угу. Я понимала, что это царство. Прошлого, царства истории. Я здесь не прошенный гость. И раз я непрошенный гость, я говорю, Господи, если ты есть на свете, Иисус Христос, Божья Матерь, Николай Угодник, все святые, Дух, который здесь живет, станьте в помощи, помогите мне, пожалуйста, разрешите с вами пообщаться, помогите мне, пожалуйста. Ну и Елена Александровна сказала, общаюсь с этим, будем, будешь там медитировать. Mm -hmm. а как тебе информация пойдет? Значит, э, та информация и должна тебя посетить. И вдруг я увидела свой мозг, который состоит из зеленых клеточек. А сзади, где потом у меня обнаружили затемнение, да, э, этот, в затылке, я увидела, что эти клеточки, они такие сморщенные, как будто бы яблочко сморщенное. Uh -huh. И я сижу и разговариваю со своим организмом и прошу силы природы, Бога прошу, всех святых прошу, Господи, помоги. Я понимаю, что это пораженное место у uh -huh. меня в мозгу. И просила, Господи, помогите мне выровнять эти клеточки. А свои клеточки я прошу: ну поддайтесь, поддайтесь, угу. выпрямитесь, помогите мне. Потом, когда я вышла из медитации, я естественно рассказала все Елене Александровне. Вот. Она говорит: Ну, теперь будешь смотреть, какие у тебя будут изменения. Угу. Я уехала из Крыма, в середине у меня произошли изменения. И я поняла, что причина в смысле, моего в организме? Инсульта, Да. во мне. в Самой. Mm -hmm. Не мои раздражители виноваты, которые меня обидели, а виноват мой организм, что я повелась на этот раздражитель. Я свой организм расстроила сама. А обида ушла? Но обида на тех людей ушла, и я стала рассуждать так, как нас учит православие, что не обижайтесь, все люди несовершенны, совершенны только боги. Мы стремимся быть совершенными, но у нас у каждого свой, свой уровень развития. Если человек ниже по своей духовности, понимаете, то не надо его осуждать, наоборот, надо ему помочь разобраться в себе. <плодисменты> Це дійсно неймовірне зцілення, ваше стілення, і це все завдяки вашій подрузі, яка порадила вам з нею за компанію, як ви кажете, з'їздити в ці чудотворні місця. Давайте запросимо її до студії нашої. Це Олена Єрьоміна. Вона сьогодні в нас цілитель. Давайте її привітаємо. Світти до нас вашої подруги Олена. Лана Александровна, расскажите нам про э, дольменов. Кто это такие? Значит, дольмены – это совершенно поразительная вещь. Они находятся расположены э, возле прибрежных зон, недалеко от моря. Э, что это такое, по сегодняшний день специалисты сомневаются и не могут прийти к определенному мнению. Дольмены были построены 10 тысяч лет назад. Они старше египетских пирамид. Некоторым дольменам 30 тысяч лет. Но вместе с тем они сохраняют свою невероятную силу. Энергетику. Энергетику, да. Они строились в так называемых местах силы. Что такое место силы? Это выходы, мощные выходы земной энергии. Колоссальные выходы. На сегодняшний день возле дольменов можно исцеляться. Можно загадывать какое-то желание, это желание может исполниться. Это своеобразный переход в другой параллельный мир. Что нужно Когда вы приехали в Беломеин, мы должны, как вот Олена, торкнуться их для того, чтобы получить информацию. Что мы, может, что с чем мы, вы, что Дело в том, что камень, он же держит информацию. Сколько бы тысяч лет этот камень не находился, вся информация в нем абсолютно заложена. Откройте свое сердце этому камню, древнему этому камню, и он вам ответит взаимностью. Если вы, например, вот этот вот кристалл подержите какое-то время в руках, вы почувствуете его мощную, совершенно колоссальную энергию, которой он, с которой он живет и работает, и нам помогает. Ну, То расскажите же об этом. Вот, если нет возможности к дольменам прикоснуться, подъехать, как тогда Ну кристалл. вот Я вам хочу рассказать. Я занимаюсь минералами. Вот это вот набор, который вы видите, кристаллы, это э, открытие чакр, развитие энергии uh -huh. идет, да. Чакральная энергетика. Эти кристаллы то же самое. Вот этот вот э, раухтопаз – это горный хрусталь. Дымчатый кварц. Да, дымчатый кварц, раухтопаз – это горный хрусталь. Они тоже работают на раскрытие чакр. И когда э, выкладываются в определенном порядке эти кристаллы, а вот эти вот большие кристаллы или рядом кладутся, или в руки, человек ложится и поча как выстраивать.